все. Побежали, побежали. Стоп, тут дальше никто не идет. Ух ты, а что случилось, Василий Васильевич? А что такое? Куда вы добрый идете? Ли? А, а может, вы взрывчатку несете? Добрый Ребята, вечер. а что вас на ночь добрый глядя Василий, понесли? Василий. Что не такое? Добрый, да, да, как добрый, раз. Как раз. Добрый, добрый вечер всем, подождите. Не, а что вы толкаетесь? Я не Подождите, Саша, не нужно. А Куда вы толкаетесь? Не нужно толкаться. Подождите, Александр Васильевич, Саша, подождите. Я хочу со всеми поздороваться. Всем добрый вечер. Меня зовут Данильченко Галина Викторовна. Это рано. Я депутат Мелитопольского городского совета. На вчерашней сессии Мелитопольского городского совета нового созыва я была избрана секретарем Мелитопольского городского совета. где? Городского а я проходила эту сессию. Уточните. я хочу обратиться к журналистам. Это незаконно, вы Это незаконно, вы можете тут это не пойти рассказать. Послушайте, пожалуйста. Вот там туда идите и работайте. Секретарем. Вы где вас избрали, там можете идти работать. <Ozzy> вот вот по Вот вас не во избирал. Вот, вас назначил Балиски, ваш хозяин. 50%. Процентов... какого 50? Как врете? Ганьба! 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 Зачем вы а будоражите народ? А а зачем вы будоражите народ? Своими а незаконными. А зачем? Вы отвечаете на свои слова. Это которые... которые... вас проплатили. голоса. Понятно? Больше да. половины избирателей города Вот там где Обращаемся я к товарищам. Городской товарищам, которые почему-то блокируют нам работать. Потому что вы работаете же незаконно. Незаконно. Вы работаете, незаконно. вы работаете незаконно. Я пришла не сюда не и представилась. Да я, еще бы еще еще хотела, я, я бы хотела, я бы хотела, чтобы мы представились мы все люди, все которые все стоят на пороге. Это народ, народ Украины. Я бы хотела Сидите, услышать вот ваши избиратели. Почему они говорит, не дают мне пройти на свое рабочее место? Это ваши избиратели. Чем они мотивируют это? У меня никто не стоит сзади вот. меня и меня в жизни никогда Пожалуйста, не будет. Пожалуйста, представьтесь. Ефименко. Васильевич, Василий Васильевич, что? объясните мне, пожалуйста, только не репликами, а на законном основании. Почему вы считаете, что законно избранный секретарь городского совета не может приступить к своим обязанностям? Законно избранный секретарь городского в горсовета, в да. гор... сессионном зале, а не где-то под вами. Да. Василий, это вы читаете регламент? Да. Пока Василий нет Василий, у вас не головы горсовета, не я, не вы, не собирать. Василий, вы не можете собираться. Вы не можете собираться решение сессии городской? городского Мы совета. Если я, с я этим пройду, решением да кто-то хочет обойдите, ознакомиться, не, кто? пожалуйста, я, обратитесь не, в городской совет.

Ну вы же не видите, что вы депутата, Золотой человек депутат. Я говорю, туфель, блядь. Давайте туфельным что-то жди. Вы надо що что ты все.

все. Мы хотим Все. пройти в городской совет. Мирно, без спокойно, безоружно, оружия без, без ничего. А вчера вы было оружие у председателя территориальной избирательной комиссии, который вел сессию, ну, вчера да, было оружие. Я не комментирую председателя избирательной Секретарь. комиссии. Я Это. сейчас говорю о депутатском корпусе. Вот мы пришли. Да. А кто мы вы знает, возьмите, что у вас нет оружия? Вот мы вчера да, верили, спасибо. что не было оружия у председателя. Обыскать, я, опущите, я не хочу меня. обыскать. Я просто задаю вопрос, почему у председателя территориальной избирательной комиссии, который вел сессию, было оружие? Вы покажите, где было оружие. У него было оружие. Не, покажите. Я мы Мы сейчас. Мы находимся. сейчас. находимся На ступеньках, на крыльце входа в городской совет. Не и не мы сейчас ли, пришли ли, сюда с, с, к, с определенной целью. Мы хотим зайти в городской совет, представить свои полномочия и приступить к работе абсолютно законно. Представители законно. <кх> Это не законно. Это не законно. Это результаты выборов оглашены. А Таможня дает добро. Пропускаю, спасибо. Таможня какая-то дала добро. Спасибо, заходим. Подожди, пропускай, пропустим людей, пропустим, пропустим а людей. Пропустим, подождите, пропустим. Работников пропускаем. Пропустим, пропустим, конечно. Так, а что а а там? 8... 8... 8... А что там сейчас делать? Там у нет. 17 часов. Все работники ушли. Куда мы пойдем? Ну, раз получается, запускаем? просто после этого. Смотрите, что получается. А работники да. из полкова покидают не из полкова. Все кабинеты вы закрыты. Мы все равно не сможем да. ничего сделать. А что вы хотели сделать? Мы хотели кому-то свои документы предоставить. И с Мы с 8 утра здесь бьемся, пытаемся зайти на работу. Мне просто интересно, почему у Казани здесь стоят Получается эти люди? Они что, их исполком нанял на работу? Вот по какому? Почему А почему вы по решили, полу? что они почему-то у Казани стоят? А они почему пришли Казань? по воле а сердца. по Да. Балаклава. Да, До свидания. Это Где участие? вы видите людей в Где вы видите людей в Балак? Заходите, заходите. Пожалуйста, yes. проходите. Что проходите. Проходите. Гости дорогие, проходите, пожалуйста. Проходите, пожалуйста. И вы нет, проходите, нет, пожалуйста. Было, было. Проходите, пожалуйста. Давайте я справеду. Мы Я все, вы все вы вместе проходим. Граждане депутаты, заходите, пожалуйста. <связь> Ну а что а шо вам надо было? Да, пришел. ну пусть вам будет это в плюс зачте. Может быть, может быть. Посмотрим. Понедельник, пей, да. Мы их не оскорбляем. А пусть они оскорбляют вас, если они считают это просто.